Всем привет, с вами Вика. Сегодня у, нас, у меня первое видео про кулинарию. И сегодня мы будем готовить окрошку. Да? Для этого нам понадобятся огурцы, муха. тоже нарезаны, лук, морковка, яйцо, еще картоха, квас и колбаса. Тоже. Нужно все нарезать тщательно. Потом мы смеш... потом мы все ложим в эту вот кастрюлю, все смешиваем и наливаем квас. А это вы увидите попозже. Режем второй ломтик колбасы. Все будем перемешать тщательно. Вот. И также продолжаем резать, резать колбасу. А потом уже вот этот огурцы ложить будем в эту миску. Вставай. Лук и морковку с яйцом. Подваем опять еще колбасочку. И добавляем морковку с яичком. Вот так вот. Добавляем морковку с яйцом. И ложим теперь огурнички. Теперь ложим огурцы. Так, получается похоже на зимний салат. А сейчас мы будем резать лук. Также режем кубиками. Так, как там у нас называется квас? Благодей квас. Окрошечный. Для окрошки. И заметьте, это для окрошки квас. И он у нас 1,5 литров. Вы не видите просто из-за темноты. Итак, мы... ложим, ложим лук. И опять перемешиваем. перемешиваем. Вот у нас 0,5 литров. 0,5 литров. Полтора, ой, 0... не 0,5, а 1,5. Потому что 1,5, оно где-то выглядит вот так как-то. А это 1,5. Ложим в тарелочку. Только это тетя Люда делает для Максима. Что я есть не буду, я просто показать решила, как это делать. А сейчас будет квас. Сейчас эти люди откроют эту бутылочку и начнут наливать. И вот у нас получилась вот такая вот жира. И у нас готов. Так, это окрошка готова у нас уже. И можно добавить сметаны, пос... и можно еще посолить. Чтобы было вкусненько. Мои слова не если вам понравилось, как мы готовили окружку, то поставьте палец вверх, подписывайтесь на мой канал. И еще можно, можно еще положить петрушки зеленью. Ну ладно, всем пока!